Всем привет! Сейчас мы будем собирать двигатель для вот этой вот Сатсуму. Так, получается, нам нужно идти в гараж, чтобы собирать двигатель. Так, для сборки нам понадобится ящик пива обязательно и дингус. Первым делом мы ставим коленвал. Дальше мы ставим, получается, крышки коренного подшипника. Они ставятся, получается, вот сюда. Это первый, второй сюда. И третий вот сюда. Их закручиваем мы ключиком на 9. Так, дальше, получается, мы ставим распредвал и прокладку сюда. Так, телефон мы можем выключить, чтобы не мешал. Привет, это бабушка. Так, мы поставили прокладку. Распредвал у нас закручивается вот здесь, ключиком на 5. Так, дальше мы ставим поршня. Так, сюда мы ставим третий по счету поршень. Сюда мы ставим второй по счету поршень. Сюда мы ставим первый по счету поршень. И сюда мы ставим четвертый по счету поршень. Поршни мы закручиваем на так, головкой на 7. Так, дальше мы устанавливаем так, прокладку головки цилиндров. Следующим мы поставим маховик. Закручивается он болтами на 7. Точнее, головкой на 7. И сверху мы поставим корзину сцепления. Так, тут она у нас ставится головкой на 6. Следующим мы поставим головку блока цилиндров. Она у нас закручивается болтами на 7. Точнее, головкой на 7. Следующим мы поставим коромысло. Коромысло у нас закручивается головкой на 8. Так, дальше нам нужно поставить клапанную крышку. Она у нас закручивается головкой на 7.
Дальше мы поставим шестерню. Так, она у нас закручивается головкой на... Головкой на 10. Обязательно нам нужно вот этот вот значок поставить напротив вот этого значка. Так. Чтобы менять местоположение этого значка, нужно просто крутить вот так колесиком мышки. Так, вот у меня совпали метки. И мы ставим сюда цепь ГРМ. Дальше мы это все дело закрываем кожухом. Он закручивается головкой на 6. Дальше мы ставим шкив. Он закручивается вроде как на 11 головкой. Следующим мы ставим водяную помпу.